Здравствуйте! Расскажите, пожалуйста, какая операция у нас планируется? Сегодня мы будем делать мамопластику. Какие ваши самые большие страхи? Я вижу, что вы волнуетесь, и это абсолютно нормально. Расскажите. Да, я очень волнуюсь, потому что это моя первая операция, это будет мой первый наркоз в жизни. Мне никогда не делали наркоз, и никогда не делали никаких серьезных операций, поэтому для меня это очень волнительно. Но я настроена решительно, я доверяю Анастасии, и я уже жду итоговый результат. Как долго вы решались на операцию? Я примерно год следила за социальными сетями Анастасии, и в принципе, это было спонтанное решение. За два дня я написала, и мы выбрали дату. Какой был решающий момент? Почему это так резко? Потому что моя подруга тоже сделала маму пластику у Анастасии. Я увидела результат, мне очень понравилось, и я решила, что это именно тот доктор, которому я буду доверять. Как прошла ваша первая консультация с Анастасией? Отлично, мы выбрали наш идеальный размер, подобрали, обсудили все нюансы, поэтому все, в принципе, четко, предельно ясно, и я уже что не дождусь, когда это все случится. Вы примеряли грудь на консультации, вы выбирали объем, размер. Да, мы примеряли сайзеры на консультации, обсуждали примерный объем, примерный размер. Я изначально по социальным сетям планировала один объем миллилитров, но, как мне рассказала Анастасия, что это совершенно не информативно, что нужно подбирать, мерить вживую, и поэтому мы выбрали совсем другой размер импланта для того, чтобы добиться того эффекта, который я хотела. Расскажите еще о поступлении в клинику. Вы утром приехали, расскажите вот так день для наших пациентов, как все это проходило. Да, я утром приехала, я на самом деле очень переживала, что мне не разрешат кушать, потому что я не люблю быть голодной, я тогда злая, но на самом деле мне разрешили покушать с утра, я приехала, все чисто, красиво, уютно, приятная атмосфера, приятные люди, меня все ходят, успокаивают, и зашла красивая, светлая палата, и в принципе поговорила с анестезиологом и немножечко так уже успокоилась. Расскажите о встрече также с анестезиологом консультацией, наркозе многие пациенты большинству боятся именно наркоза. Ну я тоже боюсь наркоза, но в принципе мы не углублялись в детали, потому что я знаю всю информацию уже с консультацией, с каких-то историй в социальных сетях, которые Анастасия рассказывает, Но приятный такой мужчина, он меня немножко успокоил, немножко там что-то где-то подшутил и я просто расслабилась. Я хочу, чтобы вы сейчас сказали для наших будущих пациентов вот что-то такое, что вы хотите им передать. И также для себя. Будет видео до после, вы потом сможем посмотреть. Ожидание, реальность. Я просто хочу сказать, что каждый человек сам в ответе за свою жизнь, за свою судьбу, за то, будет его мечта исполнена, либо он будет до конца жизни бояться и ничего не делать для этого. Поэтому, если вы хотите, то надо решиться, надо взять себя в руки, перебороть страх и просто сделать то, что вы хотите. Ну, или же не сделать и всю жизнь жалеть. Прекрасные слова. И пару слов для себя. Пару слов для себя? Ну, у меня сейчас просто сердце впрыгивает. Ну, я надеюсь, что... Я потом похвалю себя и скажу, ты молодец, что ты это сделала, что ты решилась на это. Какой сегодня день после нашего вмешательства? Сегодня второй день после операции. А можете рассказать, как проходит реабилитация? Реабилитация проходит, в принципе, достаточно хорошо, даже ну, легче, чем я ожидала. Конечно, это в любом случае оперативное вмешательство. То есть, конечно, есть дискомфорт, но, в принципе, все намного проще, чем я думала. А расскажите, вот э, мы вас отпустили, и первый день после операции все-таки mm. был сложным, да? Да, первый день, конечно, сложный, потому что еще там отходишь как-то от наркоза. Вот эти вот ощущения так сушит, немножечко горло дерет. Но в общем все можно пережить. Mm. То есть это не такие прям ужасные ощущения. Этот день вы прошли. Пили обезболивающее? Да, я пила обезболивающее три раза. Как mm -hmm. Мне прописали. Отлично. А, сегодня у нас второй день. Получается, мы сделали 19-го поздно вечером. Uh -huh. То есть там mm -hmm. да, уже под вечер. День. Поэтому, в принципе, не mm -hmm. знаю, можно ли mm -hmm. его mm -hmm. считать. 20 число. Это вы восстанавливались, когда нужно пить обезболивающее, когда действительно может быть слабость mm -hmm. и такое состояние немножко в дурмане. Mm -hmm. и Да. И да. сегодня у нас. 21? Да, 21. Ну, mm. по сути, можно сказать второй день. Второй да, день. Второй день. Как вы себя сегодня чувствуете? Сегодня вот уже намного лучше, намного лучше, чем вчера. Mm -hmm. И прям хожу, стою самостоятельно, хожу самостоятельно. То есть могу руки поднимать, потому что многие мои знакомые они делали не через подмышку, а через другой доступ, ну там к других хирургов, и они месяц просто не могли руки поднять. Mm -hmm. То есть я в принципе руками функционирую абсолютно полностью. Полноценно. По боли. Вы сегодня пьете обезболивающее? Э, ну да, я пила утром обезболивающее, так как, в mm -hmm. принципе, это мне прописано в рецептуре. Mm -hmm. Но при этом дискомфорта уже практически нет? Нет, ну как бы есть, но в принципе это не такой дискомфорт, чтобы там закидываться обезболивающим. И как вы можете описать ощущения, которые сегодня mm -hmm. на второй день? ощущение мне похоже на какую-то тяжесть. То есть такое чувство, что на грудь тебе просто что-то тяжелое положили и вот одно сдавливает. Но я сегодня пришла на реабилитацию, мне сделали на форез, поменяли тейпы, то есть там поменяли какие-то шовчики подрезали и такое чувство, как будто бы я обновилась, потому mm -hmm. что стало намного проще, намного легче. Вы почувствовали, что после реабилитации как будто бы отек уменьшился? Да, однозначно, mm -hmm. однозначно, сто процентов. Реабилитация прям это супер, вот эта процедура очень помогла. Класс. А теперь у меня к вам просьба. Могли бы вы поднять руки вверх, чтобы показать, что это правда так можно делать? Да, конечно. Немножечко просто страшновато, но так в принципе как бы абсолютно здоровый mm -hmm. день. То есть, в принципе, функционируют они хорошо. Вы можете уже сегодня принимать душ без проблем. Можете поднимать ручки и мыть голову самостоятельно, то есть абсолютно проходить восстановительный период в обычной обстановке. Я этого ждала на самом деле. Хочется уже помыть голову, уже покупаться второй день после процедуры. А скажите, какой размер импланта мы вам установили? А мы поставили 300 мл круглый. А какой эффект вы хотели? Я такого и хотела. То есть это натурально, это не выглядит как-то, как будто бы это слишком большая грудь, но и в то же время эффект однозначно есть. То есть, в принципе, то, что я хотела, по моим пропорциям, мне кажется, супер. Вы уже рассматривали результат? Да, я уже рассматривала. Как вам? Хорошо, мне очень нравится. Мы правильно поняли ваше желание в вопросе? Да, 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 да. Абсолютно. Но а вы резко поменяли свой запрос. Да. Прямо перед операцией. Да, прямо перед операцией. Изначально мы разговаривали 450, и потом перед операцией, я не знаю, почему меня как-то так поменялось, похватило. И я говорю, давайте меньше, и мы, в принципе, буквально вот еще у вас не было в то есть я просто сказала медсестре, говорю, поставьте мне меньше, и мы сделали так, mm -hmm. как я решила в последний момент, но я не жалею. То есть на самом деле, да, действительно, вот мне кажется, больше не надо было, это то, что надо. Mm -hmm. Да, у нас с вами была примерка сайзеров, mm -hmm. и действительно вы выбрали изначально очень большой mm -hmm. имплант, как бы, mm -hmm. на вашей фигуре он выглядел большим. Естественно, что 400-450 на более высоких широкоплечих девушках он теряется. Uh -huh. Но на вас это был прям такой хороший четвертый размер. Ну да, да. Я потом так подумала, переосмыслила и решила в последний момент, что давайте лучше он будет поменьше. Uh -huh. Но благодаря тому, что у нас есть склад имплантов и есть вся размерная сетка, мы без проблем поменяли. Поменяли, да. Да, это очень хорошо, потому что иногда ты можешь что-то передумать, и если, допустим, этого нет в наличии, сразу как бы... нужно отменять и ждать. Да, месяц -два. Отменять и ждать. То есть, понятно, там предоплата теряется, потому что это все-таки не какая-то веская причина, это просто твоя приходь, по сути. Поэтому а это очень хорошо, что все есть в наличии в больших количествах. С целью сохранения конфиденциальности пациентки, по желанию девушки, мы не будем делиться результатом, но это видео было записано для того, чтобы показать, как проходит реабилитационный процесс. И я уточняющий вопрос вам задам. Когда мы начинали интервью, вы у меня задали вопрос, что сказать в интервью. Как я вам ответила? Говорить правду. Как есть. Без прекрасно. Это живой отзыв нашей пациентки, то, как на самом деле есть. Действительно, в первый день после операции присутствует болевой синдром, присутствует чувство такое более, как сложное, странное, необычное в сравнении с обычной жизнью. Но на второй день с помощью реабилитационных процедур, специальной техники, операции мы можем увидеть, что девушка уже улыбается, не страдает от боли, поднимает ручки и а, проходит через процесс реабилитации абсолютно комфортно и, а, и в легко. принципе, что соответствует возможно какой-то состоянию как простуда и то не сильное. Mm -hmm. да. В принципе, все достаточно терпимо. Спасибо вам за ваш отзыв, вам желаем легкой реабилитации и... До скорої на смотри через місяць три, шість і дванадцять. Спасибо вам. Отже, об'язательно прийду. У мене була місяць назад мама пластика через підмишку. Реабілітація була важко напевно перші чотири дні. В принципі це було не якась там критична, прям така біль. Все можна було витерпіти, тому що можна було пити знеболювані засоби. Далі вже на п'ятий день стало краще. З кожним днем було краще, краще, краще. І ось пройшов майже місяць, і зараз я вже почуваюся взагалі дуже класно. У мене в принципі нічого не турбує, ніяких больових відчуттів немає. А вони на початку були набрякші, тобто розмір був, ніби здавався трішечки більше. Я через це навіть трішки переймалась, потім набряк зійшов, вони стали м'якші і зараз вже прям класно, але ще набряк буде сходити трішечки. Я робила собі масаж грудей на регулярній основі. Спочатку, звичайно, було. Больно, неприємно. Потім вже десь через тиждень відчуття стали цілком адекватні, цілком нормальні. Тому зараз вже не, не больно, навіть приємно. <свісно> Насправді ще ні, тому що зараз якраз я перестаю носити компресійну білизну, але як тільки я її зніму, я буду собі купляти кучу нової білизни. І у мене, в принципі, є комплекти білизни з мого, скажімо так, минулого життя, які я замовляла найменший розмір. Чашки, но все равно он был на меня великий, поэтому я думаю, у меня уже, в принципе, есть на первый час. Да. В принципі, я вважаю, що впевненість собі, вона в першу чергу в голові. Тому в мене це насправді не вирішило якихось там питань психологічних, але це просто була моє, моє таке маленьке бажання, яке я дуже давно хотіла, і воно просто дало мені такий невеличкий плюс, скажімо так, в моєму самовідчутті, в моєму самосприйнятті. Тому, в принципі, я задоволена, але в мене і до цього не було якихось таких комплексів. Тому Світ не змінився, але став краще стовідсотково.